Это наша первая большая история о морском выживании. У нас не было базы, только кибитка и безумная идея разбить все корабли на своем пути. Мы построили корабль и вышли в глубокое море. Я не знала, чем все это закончится, но понимала, назад пути уже нет. История, которая только начинается. Базы нет, но есть бомбила. Наше выживание началось на корабле из первых моих трудностей. Залоченный его сейчас не смогу, наверное, залочить, да? Чтобы вы понимали, базы у нас не было. Тиммейты откинули кибитку, построили корабль, которого зовут Бомбила, и откинули мне там спалку. Так и началось наше морское выживание. Давай, убивай. Ты. И первое, что я точно хотела сделать в глубоком море, это, конечно же, порыбачить. Анчоус. Ну ладно. Их он почти лежат. Вот здесь, да? Шестерёк. Так, вот. И тут мы решили, что нужно разведать, что происходит на другом острове. Турбостарт. Там. И тут начинается наш любимый контент. Патрульный. Добыв некоторые ресурсики, мы отправились на корабль «Призрак». О, убила? Да. Меня под водой убили. Ну, как вы понимаете, это убийство нисколько меня не напугало, и я попала на корабль «Призрак». Я активировала крейт и не знала, к чему это приведет. Полутало там какой-нибудь даже? Ой-ой-ой, это боты. Ты крейт активировала? Да. Блин, чуваки, Катя крейт активировала. Заберите Ничего. нас. Ну к нам боты. А мы как крейт заберем? Сейчас 12 минут, а крейт 15. Сможешь, Кать, на корабль забраться? Хотела бы я ответить «да», но получилось, как получилось. Даже не интересно. Я говорю. Ой-ой-ой. Жестко, слушай. Я так понимаю, мы на ластах. Они вообще где? Нам оставалось 12 минут до закрытия глубокого моря, и нам нужно было срочно возвращаться домой. Ни хера мы не успеваем, походу. Успеваем. Нормально, прорвемся. Не, нормально, успеваем, потому что Лёх, тебе сколько хватит? Я 30-ка. Я умираю. Вообще Я тебя сейчас скину, чтобы ты не умер просто. Я 94, давай я поплыву. шприцов, что ли? Жесть, вот это вообще просто, вот это жесть. Друг, живи. 2 минуты. У меня 23 хп. Все Я ценное скинь. 23. 500. Валиваемся. Фу, это было Веселяться. круто. Это было весело. Да. Вот это Давай, вообще валиваемся. просто на последних писечках. И теперь нам нужно было приплыть туда, где у нас стояла кибитка, и откинуть базу. Так, кто строиться будет? Мне построиться? Давай, Лёх, ты стройся. Только можно не что-то сильно огромное, пожалуйста. Огромный не буду я строить. Чисто ресурсы скину. И все. И вот такой домик у нас получился. Тебя, да? Быстрее, он за тобой бежит. Сваливаем. Так, аккуратнее, у нас никакого эрлока вообще ничего нет сейчас. Ну а дальше мы побежали на корабль, чтобы забрать остальные ресурсы, и тут мы поняли, что у нас есть соседи. За все дела. Вон напротив нас чел заряженный бегает. 2 чела. Эти соседи были мирные, а вот другие совсем нет. Так, соседи приплыли на лодке. Вперед, Вижу.
На дереве он Вон. сидит. Вон он. Попала один раз. Второй. Третий. Все, уже убило, наверное. Да, Не, да. он стреляется. Всё, Куда-то вниз. всё, Все, убит. И вот именно с этими соседями у нас и начнется заварушка. Я сейчас еще на коленке лук намучу. Бомж бегает. Дебилы, что ли? Дерево. У того дерева там. Контролинг Deep Sea. Здравствуйте. У нас Ты записываешь? обзор лодки, да. Давайте, демонстрируйте. Пирог, зацени, у нас удельная мощность 1892. Потому что мы еще Ого. движок поставили. А, нифига. Окей. Так, ну мы уже тут все подготовили. Для этого самого. Пилочки. Патрончики. Let's забыл. go. Так. Значит, это корабль Летяга. Ага. Раз. 10 парусов, А. максимальное количество. Си- И минимум блоков строить. Ну и рум-тур нашего бомбила закончился, и как раз открылось глубокое море. И, собственно, туда мы и поплыли. Первым делом мы, конечно же, отправились на корабль-призрак. Уже плывут лодки. Несутся, да. Ты вызвал, да, Лёх? И разве после стольких попаданий вы скажете, что СМГ это плохое оружие? Нет, я не могу там на крыше стрелять. Здесь лучше издалека. Да, я перезаряжаюсь. Водила в итоге с Ёпте. Ой, Ну и моей главной миссией было залутать крейт и добыть ресурсиков. Рюкзаки. Я знаю, что такое. 2, 1, 0. Открыть. Светошумовая граната. упаковка еще 300 одна. скрапа. Винтовка. 4 чертежа на 3-й верстак. Охереть. Все. Танцевали, хватит. Ну и наконец мы были готовы к тому, чтобы отправиться разносить все корабли на своем пути. Погнали. А чё они нас в мирке-то стреляют? Леха, тут началось, давай к нам. Тут с ботами еще, тут боты. Ой, кого-то. Ой, хорошо. А? Андрюха? А? Тихо. Да сразу прям? Там еще боты их стреляют. По мирке. Андрюха, блин, близко слишком. Очень близко. Я так не буду так близко больше. А он почти к нам как будто бы прыгнул. Через лево. И через метку. Давайте тут дальний корабль, который на месте. Который вышел из метки. Мотором руки. Нет, это не будет. Этот, который прямо перед нами сейчас? Да. Вот. Он за ним. Они Пускай, уходят. давай. Да, Саня. Опа! Ау, Опа, Это это кто? справа, это справа. это сзади. А, да ладно. Я думаю, справа. Да, нас преследует теперь.
Лево, лево надо, а не право. Ты чё? Ну, сейчас, Прям сейчас. вокруг них крути. Я пытаюсь. Попал. Блин, далеко ушел. Сейчас подойду. В общем, бот. Там ботов хреново куча. Давайте чисто за ним иду. Он тонет, Андрюх! Да-да-да. Дай якорь! Быстро! Ё-моё. Все, он утонул. Первый корабль был затоплен, и тиммейты поплыли на корабль, чтобы забрать лут. На втором этаже просто вход. Вот бочка. А, нет, это печка, здесь не запрыгиваем. Все, Кать, Поднимаемся, дальше да, свободно наверх? все, да? Поднимаемся наверх. А типы-то сами где тела уплыли? Непонятно. Да. Вот Ну, они это либо да! затушили корабль, круто. Это мы отработали. Катя там отрабатывала только в путь, да, я смотрю? Так, иногда попадала, да. Но это, оказывается, очень весело с этих стрелять. Да. Иди зацени, иди цени лут. Ой, блин. О, ни хрена. Это то, что я залутала. Еще Леха. Леха, покажи, Катя. Кинуть Часть светошумовую гранату. На, вот. О, нифига. О, я там типа... Ну и нам так понравилось бомбить корабли, что мы, недолго думая, поплыли дальше. Вставай, все. Дай. Ой, Мы даже и не подумали, что начали стрелять по кораблю, который стоял в мирном городе, и не наносили ему никакой урон, пока нам не написали об этом в чате. прям в печку попала. Сонит. Блин. Ты уверен? Спасибо. Ну и, конечно же, самое главное в этой игре — не давать вашим противникам забыть, кто самый сильный на сервере. Немного отплыв от мирного города, мы встречаем еще один корабль. Ну и вы можете сами догадаться, что было дальше. Давайте. Давайте, ребятки, давайте. Ты подплывай к ним, и вставай на этот. На якорь? На якорь. Обгоняй их чуть обгоняй и на якорь. Я понял, давай. О, Чё? хорошо. А, я тоже попала. О, фига. У моего тиммейта была супер броня, чтобы его никто не убил. Положили, да, его? Положили. Сейчас Нет. Да, валяется. Положили. Он, да. Упал он. Он валяется в воде. О, там еще один корабль, смотри. Андрей, Люка, куда ты? тормози. Да, сейчас спокойно, все нормально. Там надо его залутать внизу. Ой-ой-ой. Следи за кораблем, следи. Если по нам будут уже бить, В меня стрельнул уже кто-то с того корабля. С болта шьют, Лёг. И нам, как вы понимаете, нужно было устранить другого противника, чтобы нас не убили. Опа. Ох, я по ним попал. Я тоже. Ух ты. Меня с последним ядром. Писался немного. Или писался. Я не знаю, что происходит. Проблема. Все, я внутри. Я пушку снесла. Чекаешь? 100. Так, я встаю на якорь. Второй корабль был затоплен. Что это?
корабль лутать. Вот это движ вообще. Вообще. Пока мои тиммейты собирали лут с корабля, я чинила наш корабль. Потом я переоделась в самую топовую броню, и мы отправились домой, потому что в наших бочках уже не было места, и нам нужно было скинуть все наши ресурсы. А дома начался мой любимый контент. Схожу. Ласты возьму. Так, ладно, я дальше добываю камень. И тут с нами приключилась какая-то необычная история. Еще один тип. Я могу прибежать? Посмотри, Никова, это кто? МК Здравствуй. 677. Топ. А что ты хочешь? Андрюх, 800 скраб принести? А чё ты стримчик не запускаешь? А ты что, стрим-снайпер, что ли? Да не. Ой, А откуда ты тогда узнал, что До я этого тут живу? момента не был. До этого момента не был. Окей. Ну а что ты хочешь-то, чел? Да так поговорить. Ну, Сейчас, разговаривай. подожди, ты чё? Что он сказал? Сейчас бежит еще? Пора укрепляться. После этого максимально странного разговора я была уверена, что нас придут рейдить, но пока это было непонятно. Чел, давай дипломатический разговор. Да, давай. Я изучаю калаш и болт. Ты сюда пришел явно с какой-то целью. Давай. Че, мне впитывать Да, этот да. самый порох? Какая цель? Зачем? Не, мы Сейчас типа так поставим. придёт, поговорим. Но нам только и оставалось ждать, когда его типок уже наконец-таки придет. Палку откинул. Сейчас я его выдолблю. Блин, а здесь все сломается, да? Лучше бы я не стал. Не стоит. Я не стала выдалбливать ему спалку, потому что подумала, что это может спасти нас от возможного рейда. Блин, может быть нам корабль загрузить, пока он тут отвлеченный, и потом уедем. Да мы сейчас крафтимся, Кать. Мы этим и занимаемся. А, Тиммейты поставили турели, и мы ждали гостей. За мной сейчас еще один прилетит. Коптер над нами еще один. Двое за мной прилетели. команду собрал. Потом зарейдить. Это его тип, да, на коптере прилетел? Да, и на самолете тоже. Это кто с СКС-ки стреляет? Андрей, по крокодилу. Че, он ему что-то передал, он ему что-то скинул. Они идут рейдить, походу, да? Это в модуле МЛРС. Ну а теперь небольшая предыстория для вас, дорогие зрители. Этот чел какое-то время смотрел мой стрим, прямо следил, и в какой-то момент он вычислил, где я живу, понял, что у нас есть ресурсы, и решил прийти. Я, если честно, все это время была уверена, что они готовят рейд на нас. Напряжение было максимальное, но в итоге оказалось, они пришли вообще не за этим. Им просто нужен был от нас модуль МЛРС. И по сути, они охотились совсем за другой целью, а не за нами. Вот и все. Это твои переживания. Ну и раз пока нас никто рейдить не собирался, мы отправились опять в глубокое море. Поехали.
Нет, все. Он погиб. Подходи. Так. Опа. Бочечка. О, водолазных сетов куча. Чертежи на 3-й верст, ЛРК. Да, вот слипер. Второй верс. Так, по всей видимости. Кот Борис. Топливо не залутать. Все? Мы зарядили кота Бориса, Катя. Борис. Про Бориса ее. Залутали ресурсы и поплыли Кавказ. дальше. Что, будем? Давайте. Да, даем. Если чё, просто с якоря снимаемся и уруливаем. Тонет, да? Да. Отлично. Баркас. О, у них тут контрактор. Где? В этом Ай. корабле? Да, я внутрь корабля пошел. Ба, просто все Я слилось. открылся. Так. Так. Ё-моё, как тут красиво, кровати, миллион ящиков, миллион лута. Ням-ням-ням. Вот да. Так, такое нам нравится. Показайте кто-то. Так, миллиард сетов, ядра. Не знаю, давай заберем ядра. Сера. Скрапа, много. МПК, металла. Так, давай баллон Я1 возьмем просто полный. Я металл даже не беру, Андрей. Получно, этот самый. Ой-ой-ой-ой, 3 сишки тут. Забирай, Андрей. Ты что, Давайте скрапа, этот я- дом сразу зарейдим. О, нихера компаче. Хотя, это же такая вообще, тут гениально это вообще. Так, Лёх, а где сишки были? Я забрал их. А, ты забрал. Это 3-й верст, да, стоит? Наверное. Жаль, ребят. Охереть компач. Я не знаю, что с компачами делать. Может, вот это А, самое? только у них тут турель на Это доме. самое. Погодите, может быть, мне Она не работает. Она не работает. Я не знаю тоже, что делать. У нас 5 сишек есть, несколько сачей. Я с них 300 МВК поднял. Короче. Пока занесу домой. Домой ты занесешь, а класть ты куда будешь? Но я предлагаю двигатель Да. поменять на бочку. Давай менять. Потопив еще один корабль, мы отправились за следующим. Че, это я по тебе далек? А дальше мы хотели убить всех на карго и украсть коптер. Для этого тиммейты высадились на карго, а я управляла нашим кораблем. Ну и, конечно же, коптер был наш. Зачем? А, чисто на парусах, подожди, его попробую оставить. Да. Блин, я хочу на это посмотреть даже. Ай, блин, вот. Ой, Ой. О! Отлично! Вот это баланс. ну-ка дайте. Это просто лучшая парковка. А! Ой. Ой. Всё. Да? Ой, пусть он вот так вот. Пусть вот так сидит он. Ой, идеально. Вот так, я думаю, не улетит. Летит. Да и хер бы с ним. Давай, погнали. Дали. Давай. Это идеальная парковка. Даже претендует на отдельный роличек. Разворачивайся на обратно где... Но если коптер находится у вас на корабле, вы не сможете далеко уплыть, потому что корабль ваш не поплывет. Поэтому нам нужно было от коптера избавиться.
Все. Катя, отойди. Все, погнали. Только теперь направо рули, справа Ой. поворачивай. Да боже. О, фига, смотри, какой турбо у нас. Это в ролик просто Это турболодка. лечили турбо заказ. Ну а дальше мы опять отправились рейдить все корабли на своем пути. Трех пуш. Это было самое классное, самое крутое выживание в глубоком море, и за все время мы уничтожили более 10 кораблей. Ну а что было в наших следующих выживаниях, вы увидите в новом ролике.